Привет, парни. Пропала тяга на газели, мотор Крайслер, и сильно зажужжал топливный насос. Так что сегодня будем заниматься его заменой. Сейчас заведу, послушайте, как он жужжит. Вот так вот он жужжит. Со всех сторон его так крутит. Что мне для этого потребуется? В моем случае нужно будет частично разобрать салон, чтобы найти лючок. Чтобы найти лючок, мне придется снять вот это кресло, убрать сабвуфер, и где-то примерно в этом районе должен быть лючок. Откручиваем кресло, ключ на 14 мне в этом поможет. О, так они еще и откручиваются. Мне сказочно повезло. Вот этот вот шурупик все-таки прикипел и не откручивается. Сейчас добрызгал ВДшки. Вот эти вот болты я еще смогу открутить. Вот эти вот. Но вот этот вот болт, вот он там зажат. Так, чтобы бак не скидывать, можно попробовать будет ослабить его вот этими болтами. Ослабим сейчас, чтобы его полностью не скидывать, и посмотрим, насколько будет доступ. Для безопасности, конечно, нужно скинуть клемму аккумулятора, но у меня есть другой способ. У меня отключается масса из салона. Все, массу выключил. Итак, приспустил немного бак, у нас появился зазор между усилителем. Вот, выкрутил для пробы один болт. Вот, посмотреть длину. Я думаю, у нас открутится. Тут уже все шевелится. Обратите внимание, то что шланг был пережат между баком и кузовом. Это на самом деле могло привести к возгоранию. Сетка, конечно, вся забита грязью. Сейчас будем разбирать это все дело. Я до победного думал, что насос все-таки у меня погружной. Когда я разобрал все, как оказалось, что его нет. Зато смотрите, сколько грязи. Капец просто. Фильтр тоже весь засранный. Там под низом тоже есть фильтра. Для начала я насос трогать не буду, поменяю фильтра. Может быть, просто он жужжит из-за того, что ему тяжело проходить топливу. Может, там все подзасралось. Для начала поменяю фильтра, а уже потом дело дойдет до насоса. Ё-моё. Короче, в общем, решил поменять только фильтра,
Сегодня съездил, купил. На 90% был уверен в том, что у меня стоит погружной насос топливный. А у меня, оказывается, выносной. Вот. Но я этого не знал, так что мне простительно. Поковырялся, зато увидел, насколько засраны вот эти фильтры. Сколько там еще грязи. Сейчас это все почищу. Вот этот фильтр тоже там внизу весь грязный. Ну и заодно вот этот еще решил поменять. Конечно, он ничего не будет проходить. Сейчас пойду сполосну всю эту кашу. Ну все, прикрутил, поставил. Ставим быстросъемы на место. С хомутиком. Здесь подсоединяемся обратно. Так. Люк, я думаю, закручивать пока не буду. Мало ли что. Поменяем вот этот фильтр. И вот этот. Сам насос находится вот здесь. Когда поменяем фильтра, посмотрим, жужжит или нет. И после этого будем принимать решение, делать замену насоса или нет. О, какого цвета бензин, да. А с этой стороны чистенький. По проходимости вообще нету, да. Конечно, там не было проходимости никакой, блин. Еще столкнулся с одной неудачей. Спрашивали в магазине, у тебя фильтр под хомутики или под быстросъемы? Я точно помню, что там были хомутики. Сказал под хомутики. В итоге с одной стороны хомут, с другой быстросъем. Быстросъем не залазит на этот фильтр. Пришлось ехать, бля, покупать другой. Купил УАЗовский подешевле, бля. На самом деле херня делов поменять, если знаешь, что делать. Осталось сейчас подтянуть вот эти гаечки, поднять бак наверх и посмотреть, как там все оно встало. Будем проверять на предмет жужжания насоса топливного. Включаем массу. А вот сейчас нет такого постоянного жужжания, есть просто вздохи насоса от того, что он счастлив. Я думаю, все равно его в дальнейшем нужно будет поменять. А я с вами не прощаюсь, до следующего ремонта. Впереди у нас будет замена жидкости ГУРа, потом всеми нелюбимая шкварневая система, ступичные подшипники, сальник, сайлентблок, да, сайлентблок. Я уже делал такое, я сам не буду, я буду снимать. Вот. Да-да-да.